Друзья, всем привет! Подготовил я новую сборку настроенного автоматика. Отчасти эта сборка была сделана из-за того, что автоматик обновился до версии 1.6, а также было внесено много разных изменений, которые улучшат стабильность и скорость работы автоматика, а также скорость его загрузки. Сам архивчик занимает 3,2 гигабайта. В него интегрирована библиотека Inside Face, которая позволяет легко устанавливать RUP и Face Swap Lab без установки Visual Studio и заморочек с установкой вот этой вот Inside Face. Он уже будет из коробки доступен. Из включенных уже расширений включено только одно расширение Aspect Ratio, которое позволяет управлять разрешением изображений. Дело в том, что именно вот это вот расширение, оно выдавало предупреждение в консоли. Я его немножко подправил и оставил его уже установленным. Остальные же расширения будут устанавливаться прямо из папки Extension, вот такими вот BAT-файлами. По любому такому файлу достаточно 2 раза кликнуть, и расширение будет само скачано с официальной страницы разработчика и поставлено. Такой подход уменьшит у вас количество ошибок с расширениями, потому что вы можете мой автоматик скачать через какое-то время, и ваш автоматик будет обновлен, а расширения нет. Соответственно, если вы автоматик обновили, и это расширение уже потом запустили, то для вас это расширение установится уже новым. И возможная ошибка таким образом будет исключена. Как и в старой версии встроен файл styles уже заполненный, а также настроенный файл UI-config.json. В настройках автоматика настроены размеры карточек, включена быстрая загрузка моделей, на главный экран вынесены VAE, ClickSkip и добавлены еще некоторые настройки. Апскейлеры Remacry, Siax, Strazen, UltraSharp интегрированы уже в автоматик. Добавлены популярные текстовые инверсии, добавлены лоры, которые позволяют управлять детализацией изображения и офсетным затемнением. Другие лоры вы можете скачать по вот этой вот ссылке одним архивом. Папки, которые часто используются, помечены вот такими вот значками, чтобы их удобно было находить. Добавлены 2 основных VAE 840 и SDXL. Помимо пускового файла WebUseBet добавлены следующие пусковые файлы. Файл Update, файл работы через КПУ, то есть через процессор. То есть если автоматик запускаете вот этим вот файликом, у вас автоматик будет работать через процессор. Добавлен файл 4 гигабайта NVIDIA. Если запустите вот этот файлик 4 гигабайта NVIDIA, то все настройки автоматика будут оптимизированы под 4 гигабайта видеопамяти. Если запустите 6 гигабайт NVIDIA, соответственно под 6 гигабайт. Обычный файлик NVIDIA BAT это для тех, у кого видеопамяти больше 6 гигабайт. И файлик Update обновляет автоматик, но не запускает его. Соответственно, все вот эти 4 файлика, когда вы их запускаете, автоматического обновления происходить не будет. То есть, если захотели проверить обновление, то запускаете Update BAT. Для установки этой сборки есть вот такая вот небольшая инструкция, всего лишь из 4 пунктов. Давайте пройдемся по ней и вместе с вами установим эту сборку. Первое, что нам требуется, это скачать и установить гид, если он у вас не установлен. Переходите по вот этой ссылке, нажимаете Download, скачиваете на рабочий стол файлик. Теперь этот файлик git запускаете, нажимаете Next, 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 Next и в общем-то везде Next. Происходит установка, снимаете все галочки и нажимаете Finish. Все, на этом git установлен. Сам файлик можно удалить. Следующим пунктом устанавливаете Python. Подойдет версия от 3.6 до 3.11. У меня стоит 3.11. Нажимаете по ссылке, вам предлагается сразу скачать файлик 3.10.11. Нажимаете скачать. У вас скачается вот такой вот файлик. Запускаем его. Выбираем Add Python exe to pass. Ставим вот эту вот галочку. Выбираем Customize Installation. Нажимаем здесь Next. Все вот эти вот галочки стоят. Если вы установите прямо вот в эту директорию, то дальше вам пути в автоматике менять не нужно будет. Если установите Python в другое место, просто в конфиге там придется поменять путь. Я покажу, где это дальше сделать. Нажимаем Install и дожидаемся окончания установки. Все, Python установился, нажимаем Close. И этот файлик нам больше не нужен, можно его удалить. Дальше скачиваем готовую сборку автоматика по вот этой вот ссылке. Вас перекинет наш телеграм-канал, и вы сможете скачать 2 вот этих вот файлика. Это 2 части одного архива. Один весит 1,7 гигабайт, второй весит 1,6 гигабайт. После того, как вы скачали эти 2 архива, помещаете эти 2 архива в то место, где у вас должен быть установлен автоматик. И с помощью архиватора WinRAR распаковываете эти архивы. Нажимаем правой клавишей, выбираем «Извлечь в текущую папку» и дожидаемся, пока архивы будут разархивированы. После того, как архивы будут разархивированы, они в принципе уже больше не нужны, вы их можете удалить или куда-нибудь переместить в нужное вам место. И теперь, если у вас Python находится на диске C в папке Python 310,
то последующие действия вам сейчас делать не нужно, а если в другой папке, то нужно будет сделать следующее действие. Заходим в папку StableDiff, дальше в папку venv и открываем вот этот вот файлик pyvenv.config. И здесь вам нужно прописать путь до вашего Python. То есть, если у вас Python не как вот здесь указан, то прописывайте действующий путь до него. Дальше нажимаете «Файл», «Сохранить» и закрываете этот блокнот. Теперь, если вы запустите автоматик, то у вас сразу же будет скачиваться модель базовая 1.5. Для обычных пользователей она в принципе не нужна, а весит она все-таки 4 гигабайта. Поэтому я вам настоятельно советую скачать какую-нибудь из вот этих вот моделей. Можете скачать вот эту модель Photon. Переходите по этой ссылке. Это очень качественная, хорошая модель, и весит она всего лишь 2 гигабайта, в отличие от базовой, которая весит 4. Нажимаете Download и скачиваете эту модель StableDiff, Models, Stable Diffusion. И прям вот сюда вот ее закачиваете, нажимаете «Сохранить». После того, как у вас скачалась модель, она будет находиться у вас вот здесь Models, Stable Diffusion, Photon, версия 1. В файлике UI-config можете настроить предварительные настройки по умолчанию. Это сэмплинг метод, количество шагов, расширение изображения, CFG и так далее. В общем, пусковой файл обычно используется в WebUseBet, но здесь я сделал специально несколько пусковых файлов, которые специальным образом настроены под разное железо. Если вы хотите работать через процессор, выбирайте CPU. Если у вас видеокарта с 4 гигабайтами видеопамяти, выбирайте вот этот 4 гигабайта NVIDIA. Если у вас 6 гигабайт, соответственно вот этот вот. Если у вас больше 6 гигабайт видеопамяти, то просто NVIDIA BAT. И при запуске автоматика, автоматическое обновление я отключил и вынес его в отдельный батник. То есть, если вы захотите обновить свой автоматик, просто дважды щелкаете по вот этому батнику, и у вас происходит обновление. Все вот эти вот 4 файла, они максимально оптимизированы для минимального расхода видеопамяти и для максимальной скорости генерации. Везде включена темная тема и автозапуск браузера. На вот такой вот генерации я делал тесты на своей видеокарте 3060, 12 гигабайт видеопамяти. NVIDIA BAT, которая работает по полной, генерацию эту просчитывает за 7,6 секунд и тратит видеопамяти 5,9 гигабайт. Батник, который рассчитан на видеокарту 6 гигабайт, просчитался за 8,7 секунды и потратил 5,5 гигабайт видеопамяти. Батник, который рассчитан на 4 гигабайта видеопамяти, просчитался за 28,6 секунды, но потратил всего лишь 3,9 гигабайта видеопамяти. Это изображение 768 на 768 генерировалось. На модели 1.5, без всяких Ctrl-Net, без всего. В папке Embeddings будут находиться текстовые инверсии или эмбеддинги. Соответственно, если вы где-то скачаете текстовую инверсию или эмбеддинг, то вы можете их поместить вот сюда, вот в эту папку. В папке Outputs будут находиться ваши генерации. Они будут разбиты по папкам по дате. В папке Models находятся модели, ESRGAN апскейлеры находятся вот здесь вот, ESRGAN. Модели CtrlNet следует помещать вот в эту папку CtrlNet. И если вы скачиваете модели урезанные, маленькие, то к ним обязательно нужно помещать файл YAML, потому что к урезанным моделям файл YAML не прилагается, а к обычным моделям, которые официальные, файл YAML скачивается в само расширение после обновления CtrlNet. Лоры находятся вот здесь. По умолчанию несколько универсальных лор добавлено, но если вы скачаете еще какие-то лоры, добавляйте их сюда. И можете их, кстати, размещать по папкам. То есть создали папку, назвали ее как-то и поместили туда, уже классифицируя свои лоры. Ваи находятся вот здесь вот. В принципе, этих ваи вам будет достаточно, но если вам когда-то понадобятся специальные ваи, вы их можете поместить вот в эту вот папку. Напомню, что ваи нужно для раскодирования латентного изображения в картинку. В Models в папке StableDiff находятся как раз таки ваши модели. Здесь вы тоже можете создавать дополнительные папки и тем самым классифицируя ваши модели по папочкам. В эту сборку уже встроен InsightFace. Если кто не знает, InsightFace – это специальная библиотека для определения лиц. Она необходима для работы таких расширений, как RUP, FaceSwapLab и аналогичных расширений. То есть сейчас вам не нужно будет ставить никакой Visual Studio на 10 гигабайт. Все, что нужно, здесь уже есть. Теперь на этом этапе давайте запустим автоматик. Я выберу файл NVIDIA BAT, запускаем и убедимся, что он у нас работает, запускается и с ним все в порядке. Он практически моментально загружается. В консоли никаких ошибок нет, все в порядке. Давайте сгенерируем какое-нибудь изображение. Введем, например, ЭК, автомобиль. Нажимаем «Сгенерировать».
И убеждаемся, что у нас генерация работает, что все в порядке. 7,8 секунд. Вот такое изображение 768 на 768 генерируется. Вот это вот расширение, которое установлено, мы можем вот так вот менять соотношение, разрешение. Все, давайте теперь перейдем к установке других расширений. Закрываем консоль. И теперь зайдем в папку Extensions. Вот наше одно расширение установленное. И остальные расширения представлены вот такими вот BAT-файлами. Вы дважды щелкаете по любому BAT-файлу. Он скачивает со страницы разработчика последнюю версию этого расширения и устанавливает его вот здесь папкой. Сразу же скажу, все расширения ни в коем случае сразу устанавливать не надо, потому что какие-то расширения могут устареть с обновлениями автоматика и могут появляться какие-то ошибки. Ставьте их по одному, максимум по 2 расширения, чтобы можно было понять, какое расширение не работает на данный момент. Давайте сейчас установим Aspect Ratio Helper. Я дважды щелкаю. И появляется вот такая вот папка. Расширение скачалось и установилось в нашу папку Extensions. И давайте сразу установим Face Swap Lab. Я покажу, как это происходит. Опять же, дважды щелкаем. Это расширение скачивается. И консоль сейчас не закрывается, потому что здесь есть ссылка на видеоурок и еще на какие-то дополнительные материалы. В общем-то, если на это расширение у меня есть какие-то видеоматериалы или какие-то ссылки, то я их прям приложил вот здесь при установке в консоли. То есть вы можете прямо отсюда скопировать ссылочку, вставить ее в браузер и открыть видеоурок, и там будут все ссылки и все материалы. Все, 2 расширения мы сейчас установили. Давайте вернемся обратно и запустим BAT-файл, который вам больше подходит. Запускаем. И расширение Face Swap Lab будет скачивать еще дополнительную модель, которая ей необходима. 529 мегабайт. Ну а также еще какие-то дополнительные файлы, которые ей нужны. Автоматик опять же запустился, но расширение Face Swap Lab не появилось. Это так и должно быть. После первого запуска она не появляется, потому что она скачивает какие-то файлики, здесь выскакивает какая-то ошибка, и оно не появляется. Нужно закрыть консоль, закрываем, и еще раз запускаем наш автоматик. И вот со второго раза она точно появится, и то же самое с рупом. Руп прям вот аналогично, он также вот скачивает необходимую библиотеку, которая ему нужна, модель точнее. Но вот выдает он ошибку при первом запуске или нет, я что-то не помню. Но, возможно, тоже выдает. Соответственно, нужно прямо то же самое сделать. Закрыть консоль и прям заново ее запустить. И вот видите, с второго запуска Face Swap Lab появилась. Открываем ее, попробуем сюда что-нибудь закинуть. Закинем изображение. Нажимаем «Включить», введем какой-нибудь промпт. MN, например, и нажимаем «Сгенерировать». Генерируется изображение. Теперь включается Face Swap Lab. Видите, он подкачивает еще какие-то дополнительные файлы. Еще на 280 мегабайт. Это так будет только при первом запуске. И все, начинает работать Face Swap Lab. И сейчас он заменит лицо. И продолжается еще скачивание, еще дополнительный файлик. Вот теперь работает Face Swap Lab, заменяет лицо. И скачивается CodeFormer. Видите, здесь у меня в сборке CodeFormer я не включал, он потому что весит еще 400 мегабайт. Теперь скачивается CodeFormer, потому что у нас в Face Swap Lab прописано восстановление, вот здесь в Global Post Processing прописано восстановление лиц CodeFormer. Все, CodeFormer скачался, лицо заменилось и CodeFormer восстановилось. Если же вы здесь выберете не CodeFormer, а GFPGAN и нажмете еще раз «Сгенерировать», да, то смотрим опять в консоль. Сейчас происходит генерация. А теперь скачивается GFPGAN. Видите, модель GFPGAN тоже у меня не включена. Я таким образом немножко сэкономил мегабайты на архивах. Даже я бы сказал гигабайты. Наверное, вот гигабайт я данных не включил. Соответственно, они вот при использовании Face Swap Lab начинают подкачиваться, потому что они здесь нужны. Еще CodeFormer и GFPGAN нужны на вкладке Extras. Когда вы будете восстанавливать лица, они все равно там подгрузятся. Вот лицо тоже заменилось, и на этот раз она восстановилась GFPGAN. У вас теперь в сборке есть и CodeFormer, и GFPGAN, но они заняли примерно еще 1 гигабайт. Расширение Aspect Ratio Helper, которое мы установили, оно вот здесь по вот этой вот кнопочке щелкаете, выбираете либо замочек зафиксировать, либо соотношение сторон. Сверху вынесено WAI, здесь вы можете выбрать конкретное WAI или автоматик оставить. Click Skip, тоже можете его менять. Теперь обновлять расширение можно вот здесь, перейдя в Extensions. И нажав Check for Update, здесь вы обновляете не автоматика, а обновляете именно расширение. Но сейчас у нас, естественно, все расширения последние, потому что мы их прям только что поставили с официального сайта. Но со временем они у вас устареют, и вы их будете обновлять именно вот здесь. А сам автоматик вы будете обновлять вот этим вот батником update.bat. На этом у меня все. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, заходите в наши группы в ВК, там мы выкладываем промпты в Telegram, там у нас группа для общения и много разных материалов и файлов, разнообразных совершенно. Ну а также заходите на Boosty, там у нас все уроки, все они с временными метками. В Boosty находятся все ссылки, все необходимые файлы к видео,
Там все бесплатно, но если хотите поддержать канал, можете сделать это на Boosty. А на этом всем удачи, всем хорошей генерации, всем пока.